Всем привет, с вами Арсен и сегодня мы продолжаем играть в игру под названием Mountain Blade with Fire and Swords Да, прошлую серию мы закончили просто бегали, убивали всех Я немножко подзаработал, я разграбил, и продал, Не, видите, я еще не продал Я разграбил нашу первую деревню, да Также я немножко побил, ну, побил разных там ну, разведчиков и такие дали. Там где-то на 8, кажется, поднял я известность нашу. А также я нанял, ну, у меня уже 31 воин. Да, неплохо. Я хотел сейчас поискать какой-то гусарский панцирь, чтобы можно было уже нормально в чем-то ходить, а не в таком... Ну, оно мне не нравится. Да. Я вещи сейчас все свои продам. Нет, здесь вроде бы ничего такого нет. И да, мы перешли на русский язык. Смотрите, как это все дорого. Я же говорю, это очень прибыльно. Да, кто мне не верил? Лошары. Ладно, извините, если что, но я вам врать не буду. Да, я вам сказал чистую правду. И видите, какой это большой, какая это большая прибыль. Ух ты ж, нифига себе. Ну ладно, давайте мы сейчас все наши вещи продадим. Возможно, сейчас еще одну деревню разграбим. Да, наверное, разграбим, потому что я не думаю, что так мало денег, сколько там 6 тысяч, хватит на гусарский панцирь. Да, это очень мало, очень мало. Сколько там 3 тысячи. Ну ладно. Ну, вот так. И мы сейчас пойдем. Э, ну, я иду сначала поищу. Если там будет, возможно, будет такой дешевый, я сохранюсь. А я хотела еще заметить, что я только перестала снимать, у меня все вообще, у меня так идеально, все шло, как будто играю на компе с 10 гигагерцами памяти и эм, 5 ядрами в ноутбуке. Це, это, вообще жесть, так хорошо шло. Я не понимаю, что сейчас, ну, сейчас так себе, ну, идет, короче. Но на видео почему-то лагает, я не понимаю, что это, возможно, какие-то сбои в программе. Не знаю, но я снимаю, как всегда, на Камтасе студию. 7. Да. Ха, миссюрка. Нет если что, тогда уже гусарский панцирь не какую то хрень. Я хочу, как бы сказать, поддерживать свой образ. Как-то так. Возможно, мы сейчас найдем этого Яна. Как его там? Блин, развила, да. Э, ну, здесь должно где-то быть. Я всегда так проверяю, где-то есть гусарский панцирь. Почему его нету? Я, я не этот, я не москаль, чтобы кое-кое ходить. Возможно, в будущем, когда вы мне скажете играть за москалей, тогда я буду э, эту хрень покупать или э, панцирь э, боярской дружины. Наверное, так. Дружники. Э, я хочу уже дворучку. <laughs> ну ладно. Я слишком многого хочу. Бердышней. Сабля у меня и так неплохая. У меня даже лучше. Э, пистолет 47. Какая разница? Два это не решает. А -м -м. Кабак нафиг сдался. Я вижу, сейчас гусарских пантри нету. потому мы сейчас поедем, наверное, вот туда, в Буджак, и там разграбим нашу деревню. О, уже эту нашу крепость развоевали, я даже не заметил. А сейчас посмотрим. Может будет, может, нет. А когда я разговариваю по-русски, ну на русском, у меня как-то голос меняется. Мне... Я хочу, вот вот это, вот это вещь! Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. У меня есть шотландский палаж! есть. Yes! Какой я рад! Это жесть! У меня есть шотландский палаш. У меня есть шотландский палаш. Угу! Угу! У меня есть шотландский палаш, ребятки! Возможно, я даже не буду покупать. Нет, эм, как это называется? Эм, пику я буду покупать. Э, ну, это как его там... Пика крылатого гусаря, или как там она называется, я уже даже забыл. Я буду покупать дворучку. У меня, меня должна. Ну, еще, конечно же, щит. Вот эти четыре вещи мне нужны: дворучный меч, э, шотландский палаш, какой у меня уже есть. И э, пика крылатого гусаря. Да. Это как на меня наилучшие достоинства. Да. <клес> я сейчас немножко голос посажен. Нету, нету ничего. Значит, мы сейчас едем разгромлять нашу первую деревню О, Буджак. Такая себе назва. А я уже за кадром даже раз поборолся с э, этим С воеводой вот этим. Ну, короче, Мурза. Э, короче, воевода и крымского ханства. Да. Я с ним уже поборолся, я почти победил, но на последних секундах у них осталось где-то 5 воинов, меня неожиданно с лука подстрелили. Я упал, а потом у меня было где-то 10 воинов, против нас было 4 воина, и мои как-то умудрились продуть. Я же говорю, если вы с ними, они победят. Если вас убили, считайте, вы продули вашу партию. Ладно. Вот, а давайте попробуем... Да, сейчас секундочку. Меня зовут. Я за секунду. Уже. Итак, ребятки, я вернулся. Мне нужно было просто привести на наш мам. Ах, -а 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 -а. я их сейчас буду звать. Они сейчас будут мне в тапочках ходить, как мама сказала. Да. А, -а. Я вам хотела хотел еще рассказать о своей одной мечте. Я хочу иметь, иметь голос такой, как в джигурды. Да. -а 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 -а. А в будущем, когда у меня будут дети с э, Петьем колыбельные, чтобы они привыкли с страшилком. Да. А, а также я хотела вам сказать, что э, я недавно был на... Я всегда в Play Market, я каждый день захожу, и тут я заметил э, такое большое... Э, Короче, писала, э, всегда э, лицензия на Fallout стоила где-то 15 долларов, 20 долларов И тут я вчера захожу э, Вы не поверите, лицензия на Fallout э, New Vegas стоит, э, сколько там, 3 доллара Представляете, 24 гривни или 128 рублей Представляете, как, какая это дешевка я, я, конечно же, это купил я немножко даже поиграл. Мне понравилось. Да, Fallout New Vegas. Это вещь. Вот эта вещь. Потому что, Семён? Семён это типа такие в кольчуже ходит. Они стрелки кольчужные. Да. Дох не падла. А, я мазила. Ха-ха, я мазила, я мазила. Ха -ха. Они, не, они не напали, они не нубы, значит, они проиграли. Вот, эт, вот этих Семёнов, их довольно сложно завалить. Ауч, почему так лагает у меня все? Вот отлагала. Норм. Я не понимаю. Я только, возможно, какой-то навантаженье на компьютер, потому что, ну, я записываю. Я, я никогда ничего не записываю, у меня все идет. Норм, ни одного лага. Вообще все хорошо. Я даже включаю среднюю. Э, ну, якость видео. Ну, ну, графику среднюю ставлю. так ты я на, играю на, э, на меньшей да, и, и то лагает. Это жесть. Включай себе среднюю графику, нормально играет, все идет идеально. Раз попробовал высокую, ну так себе пошло. Не, ну, было хотя бы как-то, тут включил, блин, запись. Все, пипец, компу, да? Хорошее начало, хорошее. Это у нас же какая -то, там, 12 серия, да? Если двенадцатое, это хорошее число. Когда-то а ничего. Забудьте все, что я только что. Ау, oh, щит! Вот это ты, пацан везучий, что ты об меня ударился. Сейчас я их буду пики всех рубить. У меня уже получается. То я и раньше умел. Просто отвык. Смотрите, сейчас будет рыцарский удар. Видите? Нанесено повреждение копьем. Это называется арбанде... Это вообще называется рыцарский удар. Да, это круто. Когда-то даже я видел такой фильм, типа про рейтерские бои. Там, короче, два воина в таких больших, крепких латах вставали один друг друга, ну, напротив друга. И они типа на полную скорость разгонялись, только один выжил. Ну, только один выживает. Типа такая большая. не Давай, стрелок, я в тебя верю! Давай! Ура, стрелок! Я тебе помогу своим супер палашом. Нифига себе! Наемный стрелок сам завалил целого Семена? Нифига ж ты себе! Вот видите, какой у меня теперь крутой палаш. Я теперь всех нафиг рублю. Видите, кому-то я заплатил 5000. Это очень выгодно. Мне нравится. Да, это было круто. Нет! Вот придурок. А я тебе еще верил. Ну ты подонок. Убил моего. Убил моего стрелка. Убил подонок. Убил нафиг. Убил, закопаю. Все. Убил, закопал. Не, не закопал. Я не знаю, как в Mountain Blade можно закапывать. В Майнкрафте легко. Просто кинул ямку у трупики и все. Я даже помню, как-то раз на в своем сервере э, мы просто сделали такую большую арену, и там бились э, големы против ведьм. Один голем э, умер, и мы ему такую большую могилу хорошенькую сделали. Очень круто. Конечно, очень печально, он так сражался. И тут его убили, и из него выпал цветочек. Это было так няшно. Мы, мы этот цветочек положили в сундук, потом этот сундук мы на 30 блоков вниз закопали, а потом, ну, типа, закопали полностью, сделали такую большую могилу, и каждый, кто заходил на наш сервер сервер э, появлялся ой не появлялся там была типа вагонетка типа на честь э, умершего голема и все так туда ходили э, рвали цветы там был сундучок и туда скидывали это было очень круто да такая большая была могила у меня кажется скриншота не, нету но не знаю жаль что я тогда не сделала скриншот надо было сделать как память о нашем големчике да. А также принимайте участие в конкурсе на лицензии. Я же его сделал где-то, да, кажется, ну, день назад. Эм, да. Было прикольно. У меня тогда... Ау, щит ты, идиот! Я же тебя ударил! What the fuck, ребята? Ну, хотя бы у нас очень, думаю, высоко поднимется наша репутация. Там риторский удар сейчас будет. Нет! Я сейчас перезаряжусь и ему в башку попаду. Нет, я, ну как назло, только перезаряжаюсь, сразу же он останавливается. Ну ватафак, ребятки, ватафак, просто нафиг what the... Давай, я в тебя верю.